Ну, у меня есть некие вот соображения, которыми хотел поделиться, да. Ну, перепись по полшекеля, причем вот это мне очень понравилось. Никаких исключений, все дают по полшекеля. И опять же, понимаете, э, вот на мой взгляд, это еще один сигнал о равенстве людей, понимаете? Вот и это подчеркнуто там, и богатый дает, и бедный дает. Вот и это, понимаете, на самом деле тоже один из механизмов, когда народ, сплачивается, понимаете? Вот нет того, что, так сказать, там все разные, так сказать, и кто-то что-то, вот понимаете, да? Вот. Потом, значит, идет как-то я очень так вот, знаете, с колоссальным уважением это прочел. Вот, ам, в этом есть очень большая мудрость. Ну, потом вот идет этот, значит, м, значит, э, как в шатре надо что делать, мастера. Опять подчеркивается соблюдение субботы. Моисей берет эти 2 скрижали и идет, значит, обратно. А тут народ, значит, делает тельца. Вы понимаете, вот есть один момент, который меня, вот, как бы сказать, это еще не сейчас, вот давно еще как бы привлек мое внимание. Там, в главе 32, 17 пасук, есть такая фраза: "Иешуа слышит крик битвы в стане". Но он-то ждал, понимаете, он там долго сидел, а Моисей говорит: "Нет, ликование". Понимаете? И вполне возможно, что это действительно была битва вот в каком смысле. Наверняка были люди, которые были против этого тельца. Понимаете? Вот, вот я вот себе так моделирую эту ситуацию таким образом. Вот, сначала была битва, ну, битва в смысле ругались там, кричали там, понимаете, да, битва не в смысле, что это сражение военное, так сказать, а именно вот в таком смысле. А потом, когда уже Моисей вышел, ликование, что вот эти недовольные ушли в свои шатры, ушли в свои, так сказать, там куда-то в сторону, что ну черт с вами, так сказать, вот хотите вы это поставить, и, ну ставьте. Примерно так. А потом смотрите, что дальше, так сказать, происходит, да. Когда Моисей приходит уже в стан, да, разговаривает с Аароном, и помните, что происходит дальше? Он говорит, левитам собраться и начать убивать там братьев там и так далее. Вот это тоже, ведь это же не просто там вышел и пошел убивать всех подряд, так сказать, кого увидел. Это вот как раз, я думаю, что вот это, как бы сказать, вот этих злостных идолопоклонников, если так можно выразиться, понимаете? Вот тех, кто действительно ликовал около тельца. Вот мое понимание вот этого эпизода с учетом вот этой фразы, что это вот звуки битвы, да, клик битвы в стане, что это вот там были люди, которые не поддерживали это, и они ушли. А вот остались те, кто вот, ну, действительно, так сказать, поддерживали. И вот тут-то вот эти 3000 человек, там Тора пишет, что 3000 человек были убиты, да? 3000 человек это вот были, возможно, и эти вот те самые, которые, ну, наиболее ярые, что ли, там, как бы это назвать, поклонники этого тельца. Вот. Вот это вот, мне кажется, вот такая, значит, вот важный такой момент этой главы, которая, как бы сказать, вот для меня это вот
вот этот эпизод, он именно так вот происходит, вот эта глава. Ну и дальше, вот знаете, еще что вот из этой главы я для себя подчеркнул, и это великое дело вообще, понимаете? Когда Бог, Всевышний разозлился, да, ну и правильно, в общем-то, там все делается. Ведь еще одна вещь, вот мысль, когда идет эта перепись, идет вот это описание шатра, там, что надо там сделать и так далее. Ведь это тоже, понимаете, эти новые каноны нового миропорядка, понимаете? Вот все, уже другое теперь, да? И вдруг народ уходит в сторону. Понятно, что Всевышний, конечно, так сказать, говорит, ну что это такое? И говорит, шатру уничтожи, и Моисею, помните, да, говорит, что от тебя пойдут люди. И вот здесь очень уважительное, конечно, вот это вызывает колоссальное уважение, вот эта настойчивость Моисея, который говорит, что нет, Господи, так сказать, вот. И он вот приводит доводы, они скажут ли, что ты их вывел на погибель, там, из Египта и так далее. Вот эти слова, удивительные слова, вот, понимаете, умного человека, который, значит, хочет вымолить прощение не только за себя, а за себя что прощать, так сказать, за народ. И еще одна вещь, которая мне тоже вот очень, как бы сказать, очень человечной кажется здесь, когда Моисей приходит и видит, что происходит, он разбивает эти скрижали, понимаете? Это вот гнев вот действительно вот человека, который жизнь посвятил вот делу, да, и вдруг увидел, как вот это дело, так сказать, на глазах рушится. Понимаете? То есть это очень человечный такой вот человеческий поступок. Вот. Ну, потом, значит, Бог прощает народ и дает новые скрижали, и вот в заповеди там начинают появляться праздники, что тоже очень приятно, понимаете, вот конец, опять же, опять идет, вот, понимаете, это пронизывающая вещь, это новый миропорядок. Жизнь уже другая, понимаете, вот они новые правила. И возвращаясь вот к этой истории с 3000 людей, ведь уже заповедь «не убий» была. Понимаете? И это, она уже обсуждалась, они уже говорили, так сказать. И вот когда вот это происходит, понимаете, вот мне кажется, что здесь опять же вот это, как бы сказать, вот эти 3000 человек, это, видимо, они слишком далеко зашли, так сказать. Вот, понимаете, вот слишком далеко, и вот возникала реальная, возможно, опасность раскола общества просто, понимаете? Вот то, что Иешуа слышал клик битвы в стане, вот, возможно, уже было что-то, понимаете? Потом, может быть, этот народ, который не хотел Тельцу поклоняться, отошел в сторону, понимаете? А вот те, кто остались, и это вот грозило расколом общества, ну и вот, как вы сказали в вашей лекции, гражданской войной, если так можно выразиться, да, вот, про вот эту ситуацию, да, и вот это как раз вот ради народа же надо приступать через такие заповеди, значит, и это для народа было сделано, понимаете, вот это очень важная вещь. Ну вот, собственно, вот это я так, как бы сказать, я говорю, часть этих идей, она не новая, я вот когда-то еще давно тут не знаю, насколько это все. Но вот и мне все-таки, вот я еще и комментарии прочел, значит, которые по Павле есть. Вот здесь не было миролюбия, понимаете, вот не было вот, что они, так сказать, здесь действительно был отход вот от канонов. И отход был малой группы, все-таки, извините, 3000 из 600 тысяч, это, в общем-то, это ничего. И вполне возможно, и Аарон, вот как раз почему он пошел на это, возможно, чтобы, как бы это сказать,
отсрочить или предотвратить вот эту самую гражданскую войну, понимаете, о которой вы говорили. Он ее предотвратил. Он ее предотвратил, конечно. Вот если бы он еще в этот момент встал бы стенкой и сказал нет, ну, вот эти 3000, так сказать, ярых вполне могли взяться за мечи и начать это самое. Тут бы такое началось, так сказать, не дай бог. Вот. Конечно, предотвратил, да. Все комментарии говорят, многие, не все, конечно, комментарии говорят, что он увидел, как убили Хура, то есть мечи таки достали, уже достали. И он боялся и за свою жизнь, но в данном случае поступил он, как мы уже видели вот из той беседы, которая была по Нине Миловой, как мы уже видели, он боялся не столько за свою жизнь, хотя тоже, потому что племянника убили на его глазах. Говорит комментарий, этого нет в Торе. Нужно очень точно делить, что у нас есть Торе, а что у нас догадки. Но неожиданное слово «и увидел», как раз комментаторы используют, что он увидел, как убили Хура, племянника, значит, следующего. И поэтому он должен бояться за свою жизнь, но в то же время, вот исходя из того, что он сделал и как он делал, все-таки он очень переживал, он идеолог, он и Моше идеологи. Без идеологии не существует ни одного государства. Конечно, конечно. Поэтому он боялся краха идеологии. Конечно. И вот его это интересовало больше, чем его собственная жизнь. И в данном случае, несмотря на то, что очевидно, когда читаешь такой самый простой смысл, что он испугался и поэтому сделал тельца, нет, у нас все-таки комментаторы, да, вы поворачивают другим. Да. Нет, Он я не вот здесь испугался. никогда не соглашусь вот с этой логикой, что испугался. Если умный человек, мудрый человек, такой как Аарон, видит, что вот сейчас это полыхнет и начнется смертоубийство, так сказать, в народе, понимаете, но тут я не знаю, у кого может подняться голос, сказать, что он не прав был, так сказать. Он предотвратил смертоубийство реально. Да. Но очень таким деликатным политическим ходом. Он тоже достаточно, так сказать, греховный, если мы его будем рассматривать, но это предотвращение конфликта. Мы с вами должны вспомнить о том, что практически все законы Торы направлены на предотвращение конфликта. Несмотря на то, что сейчас описывают конфликт, то есть убито 3000 человек, несмотря на то, что мы потом войдем в землю и там будем воевать, все законы Торы, то есть это прямой приказ, я имею в виду, это еврейская война, поэтому в данном случае это вот исключение из правил, которые произошли в нашей истории. И в данном случае исключением являются эти 3000 человек. Теперь давайте немножечко попробуем разобраться в картинке. Всего 3000, 600 тысяч и всего 3000 оголтелых. А кто же тогда отошел? Если мы говорим, что было столкновение, кто-то говорил за, кто-то говорил против, то сколько человек отошли? 593? Нет, Раби, я здесь думаю, что история была немножко другой. Эти 3000 были наиболее такие ярые. Зачинщики. Зачинщики, да, вот зачинщики, да. И когда Аарон сказал, что давайте это золото, так сказать, сделаем тельца, те, кто были, значит, против, но первосвященник говорит, да, один из ваших, ладно, так сказать, они вот отошли, и это не 593 тысячи, как всегда в любом сообществе были, значит... 97. Неважно, да. Значит, были вот зачинщики вот этого, бунта, да, скажем так. Да. Были наверняка вот левиты, которые потом взяли мечи, так сказать, они были на стороне, понятно, что они были, так сказать, за то, чтобы таких вещей не делать, а ждать.
Значит, и был народ, который тоже раскололся, вероятно, на там 2 лагеря, ну, сомневающихся, ну, как всегда. Понимаете, сколько там кого было, сейчас мы никогда не узнаем, но вот важный момент был, что когда телец был сделан, вот те, кто, ну, те же левиты отошли в сторону, понимаете? Вот, и это тоже нормальная, так сказать, реакция, да? Вот, когда один из вождей говорит: "Да, вот вам телец", так сказать, ну что, вот, вынимать мечи, так сказать, и рубить всех подряд? Нет, конечно. И это было мудрое решение. Действительно, это остановило братоубийственную войну. Как если бы когда война началась бы, тогда те, кто вот, ну, не зачинщики, те, кто не, как бы сказать, не активные, так сказать, вот те тоже присоединились бы, и тут мало бы не показалось, не дай бог. Конечно, А здесь это было заморожено в каком-то смысле. И ликование, которое Моисей услышал, когда это было ликование вот этих зачинщиков, так сказать. И вот когда уже пришел, так сказать, и разобрался, дальше, значит, зачинщиков наказали, и все как бы... И вот Бог не напрасно говорит, так сказать, что Всевышний говорит жестоковыйный народ, имея в виду, и я думаю, что если бы весь народ, так сказать, вот, развернулся бы в сторону тельца, весь народ, то, может быть, там наказание было бы пожестче, так сказать. И мы из Торы знаем о таких наказаниях. А именно потому, что вот там есть вот большая группа, не знаю, половина, треть, неважно, большая группа вот таких вот, как бы сказать, колеблющихся, да, которые быстро готовы вот к этим зачинщикам такого рода примкнуть. Вот тут-то вот Всевышний говорит жестоковыйный народ, но потом и прощает. Вот. Хорошо. Я все-таки пытаюсь для себя картинку представить и объяснить, почему 3000. Дело в том, что я вот, когда беседа наша была по недельной главе, забыл это слово, вылетело из головы, они очень похожи, а я дислектик. Хамушим. Мы вышли из Египта хамушим. И в переводе хамушим означает вооруженные, а второй перевод от слова хамеш, то есть 5. То есть вышла 1/5 часть. Вот евреев вышла 1/5 часть, а остальные погибли во время одной из казней, то есть как тьма египетская, когда наступила, вот так, чтобы никто не видел, они там погибли. Ну, без свидетелей. То есть евреев-то, собственно говоря, сынов Израиля, их было не так уж и много. И было очень много примкнувших. И очень часто наши комментаторы пользуются выражением «а сброд», который был среди них, начал роптать. Это просто один из случаев. А очень часто в дальнейшем, когда там начнут просить мясо, когда начнут просить воду, все время употребляется слово «сброд». И наши комментаторы хватаются за это слово и говорят, это не евреи. Это не евреи, это мы уже говорили об этом, о том, что весь Египет был рабами, весь Египет. Евреи ушли, а египтяне подумали, что нам тут в рабстве доживать. Пойдем вот с этими вдохновленными, и, может быть, и нам тоже повезет. И Моше их взял, на что комментаторы говорят, что Всевышний ему пеняет за это. Ты не спросился меня и взял людей, чтобы приобщить их к шхене, а эти люди, ты видишь, что они вытворяют? Это вот комментарий как раз в недельной главе. То есть, когда левитам Моше говорит, пойдите и убейте каждый брата своего, удивительный комментарий Раши. Раша говорит, брата по матери, но не по отцу. Он еврейст, да, естественно. Он цепляется вот к слову брат, потому что брат по отцу – это Леви. То есть Леви не было. А вот по матери могли быть не Леви. И поэтому не разрешалось убивать Леви, предполагая, что Леви не участвует в этом. Они все стоят с этой стороны. Поэтому объяснение каждый брат. А это что, тогда левиты тоже участвовали? Нет. И объяснение там другое. В то время не было такой жесткой
жесткой привязки. Ребят, извините, можно я вас здесь прерву? Да. Я вот читал этот комментарий Раши, но я хочу здесь, знаете, что сказать? Вот мне вот эта фраза «убейте брата», так сказать, она, как бы это сказать, она не буквальная, так сказать, понимаете? Даже не в смысле брат по матери, брат по отцу, а просто брата в смысле одного из народа, так сказать. Вот в этом смысле брата. Да. И это тоже на самом деле... Ахиха, да, это твой брат. На самом деле это подчеркивает тоже, что вообще-то мы народ, мы вот братья. Но вот в данном случае иди убей вот этого самого брата, потому что он отошел от главных принципов, главного фундамента, на котором народ стоит. Это для нас первое впечатление, которое... Закрой что-то. Вот, для нас первое впечатление это, что да, это просто имеется в виду брата, как вообще евреи, не имеется в виду лично брата такого-то и такого-то. Дело в том, что нас так учили, и мы так учим своих студентов. Если ты видишь комментарий странный, то есть он кажется, что вот цепляется Раша за какую-то мелочь, если ты видишь комментарий странный, посмотри, что комментатора насторожило в этой фразе. Естественно, он понимает, я имею в виду Раши, естественно, он понимает, что имеется у брата. Во многих случаях это понимается как ближнего своего. Брата нужно воспринимать не по родственным отношениям, а вот брат просто принадлежность народу. Почему же Раши тут останавливается? Именно из-за того, что кого они пойдут убивать, левитов или не левитов. Вот само желание выделить левитов, они уже выделены, потому что все, написано, все леви подошли. Значит, не может быть, что с той стороны остались леви. И он тогда, как выкрутиться, как оправдать текст? Ага. То есть, естественно, первое желание прочесть это ближнего своего. Но, опять-таки, хочу вернуться к этим 3000. Если представить, что тот самый сброд и был инициатором, а 3000 присоединились к ним из евреев и наказали только этих, потому что эти несут ответственность. Эти должны были, а те не должны по своему определению. У них ценности нет, у них нет заслуги зхутовод, у них нет заслуги отцов, с них и спрос другой был. Конечно. Поэтому, может быть, это вот тогда появляется такая маленькая цифра, что да, из евреев 3, а этих просто на них махнули рукой, они сами вымрут. Ну вот из-за своей глупости. Там дальше они будут просить. Может быть. Вот. Это я пытаюсь для себя объяснить такую маленькую цифру, потому что 3 по отношению к остальным это капля в море. Нет, задушить их ничего не стоило. Это те самые зачинщики, понимаете, те самые активисты. Потому что я-то вот эту картину вижу перед глазами каким образом, что когда левиты вышли с мечами, они действительно убили тех, кто, как это сказать, вот в порыве таком, значит, вот и не хотели даже размышлять на эту тему, не хотели. Понимаете? То есть вот такая религиозная, фанатичная, так сказать. И вот тут-то как раз Моисей сказал, там, убейте, брата, там, ближнего, там, кого даже увидите, неважно, так сказать, если это вот такой вот фанатик, так сказать, убивайте. Понимаете? И это, в общем-то, опять же, стратегические цели, если иметь в виду, конечно, это было правильное решение. Мы несколько лет назад с вами говорили, потому что нас тоже, как читателя величайшей книги, нас поражает в том, почему вдруг такая жестокость. Сам Моше приказывает, причем нет такого слова, чтобы Всевышний приказал ему.
2 секундочки, я отойду сейчас. Нет, конечно. Нет такого приказа от Всевышнего: «Пойди и убей зачинщиков». То есть это поступок самого Моше. Да, и комментарии будут говорить о том, что вот начиная с этого дня и до конца месяца Ав, то есть вот сейчас он сделает то, что сделает, потом опять поднимется на гору. Это был период гнева, причем гнева обоих, и Моше, и Всевышнего. Это период гнева. Тут пока о прощении никакой речи не идет. Моше припирается Всевышним и говорит как раз то, что вы говорили. Не делай так, чтобы злорадствовали египтяне. И поэтому он в гневе, но в справедливом гневе. И мы тогда говорили, приказывает убить, я имею в виду, и мы тогда говорили о том, что в то время существовали совершенно крайние ситуации. Если сейчас в среде евреев вдруг появятся люди, которые начнут призывать к язычеству, я не знаю, каким образом, это абсурд, но, предположим, начнут призывать к язычеству, то весь народ просто легко выдержит такую нагрузку. Легко. Конечно. Просто в голову еврею не придет. И 3000 не наберется. Да, в голову не придет, потому что у нас 3000-летняя история, которая вот капелька за капелькой выдавливала и выдавливала. Мы скатывались время от времени в эпоху, когда пророки были, мы скатывались до язычества и предавали Бога, за это были наказаны многократно. То есть это не сразу происходит. Но теперь нам легко, потому что мы закаленные монотеисты в течение 3000 лет. В то время не было, в той форме, которую мы сейчас знаем, не было веры, не было концепции точной. Вот люди то, что видели, принимали или не принимали, и пробовали. Абсолютно. Да. И еще одна вещь. Предыдущая жизнь в Египте, вот на сонме вот этих самых башков, так сказать, вот она же тоже давит. Это же еще все то же поколение. Конечно. Я вчера участвовал в беседе в РЭКе и говорю, вот прошло 30 лет, и я уже ничего не чувствую, когда подходит 7 ноября. Но первые-то годы, нет, да вспоминаешь. Вот выход из Египта. Конечно. Нет, да вспоминаешь, что 7 ноября или там 1 мая. Это был праздник того государства, которого сейчас уже нет. И уже никто не вспомнит. Но первое время еще вспоминались. Потому что привычка с детства. Точно так же Египет влиял на наших. Мы там чуть дальше будем читать. Когда Надав и Авигу, сыновья Аарона, когда они принесли и бросили на алтаре, маленький алтарь для воскурения, они бросили чуждые воскурения. И вот первый вопрос, который мы задаем, откуда у них в кармане чуждые воскурения? Из Египта. Конечно, да. Нет, то есть это еще тянется, и еще очень свежо в памяти. Да, тогда получается, что но комментарий о том, что... А можно я вас поправлю в одном месте? Да. Даже не поправлю, так сказать. Вот вы сказали, что Моисей перепирается с Господом. Вот здесь я бы... Вот когда Авраам вот тогда говорил по поводу Содома и Гоморры, так сказать, это вот действительно можно сказать, что перепирался, так сказать. А вот здесь, вы знаете, я вот читал, и вчера читал, и до этого читал. Вот что этому несчастному человеку сказать? Вот понимаете? Вот... Что называется, не успел уйти, там уже, так сказать, все развернулось. Всевышний гневается.
И вот он начинает, он фактически, он не перепирается, он его уговаривает, понимаете? Он приводит какие-то доводы, которые вот, как бы сказать, я бы вот, например, в этой ситуации начал думать, что я бы, например, вот этот довод не смог бы, ну, не пришел бы он мне в голову, понимаете, я бы просто стоял бы и молил бы: Господи, прости, ну вот такие дураки, да, то сейчас пойду выправлю. А он что говорит? А люди ведь скажут, что ты их вывел на погибель там и так далее, понимаете? И вот это не перепирание, это вот любые аргументы идут в ход, чтобы простил, понимаете? Ну, аргументы не совсем любые, они очень точно бьют в Точные, правильные конечно, точки. да. Что имеет в виду, когда Моше, когда говорит, Но они человеческие, египтяне скажут, да, египтяне скажут. но То есть, человеческие аргументы, понимаете? конечно, Всевышний мог бы конечно. сказать, ну и там пусть скажут, я их тоже уничтожу, и все, и замолчат. Понимаете? Но очень человеческий аргумент. Дело в том, что у нас перед этим был разговор, Всевышний-то казни насылает и говорит, и узнают они, что я Бог. Или и узнаете вы, он к евреям обращается. То есть, когда он что-либо делает, это с целью, чтобы его узнали. Узнали, значит, приняли. Теперь представьте себе, ему говорит Моше, говорит, хорошо, ты от меня, ну, предположим, там за строками стоит, предположим, ты их сейчас уничтожишь, а от меня проведешь новый народ. Какая репутация будет у Бога, который говорит, я это вам сделаю, ой, не получилось, Да, и делает новый народ, и новый народ. да, И он ему говорит, посмотри, люди будут смеяться. Ну, я не сказал смеяться. конечно, не Люди будут сказал, да, злорадствовать и говорить, вот какой это Бог. Он может ошибаться, он может делать неправильно, он может, да он страшный вообще такой, что вот вы пойдете за ним, а он вас убьет. Не дай бог вы что-то там наделали. И вот поэтому он ему говорит, сделай себе репутацию вот такого. И в этой же, я имею в виду вот такого, это милосердного Бога. Тогда же тебя узнают и к тебе придут. И что делает Всевышний? Он проходит и говорит, Адонай, Адонай, Эль Рахум, Веханун, я милосердный, я прощающий, я еще какой-то. Он идет по словам Моше. То есть он он прощает, понимает, что конечно, Моше прав. И конечно. жестокостью он не завоюет души людей. Он не привлечет людей к Торе, если он будет только жесток. И поэтому Моше очень тонко, точно говорит о том, что мне все равно. Он просит о том, если ты их не простишь, сотри меня из своей книги. То есть Совершенно я верно. не хочу привилегий себе, ничего. Это ничего не стоит по сравнению с тем, что будут говорить люди. И даже если от меня произойдет народ, Да. он столкнется с последствиями твоего поступка. Да, но это удивительно человеческое, вот, как бы сказать, со стороны Моисея, понимаете. Конечно. Моше здесь вот действительно как, с одной стороны, как мудрый человек выступает, как действительно вождь народа, и при этом как человек действительно вот как бы это сказать, не просто вождь, а человек еще. Вот его вот эта человеческая компонента, она здесь вот очень сильно бросается, видна вот она очень сильно. И это, конечно, вот я говорю, я с таким удовольствием эти всегда строчки читаю, вот именно вот эту вот человечность еще вот так вот ощущаю. Да. У меня, это вот я хотел бы, чтобы мы с вами подумали. Вы упомянули о том, что он разбил скрижали, и это опять-таки очень такой человеческий характер. Мы всегда говорим, что все герои Торы описаны как люди и с достоинствами своими, и мы их видим, и с недостатками своими. То есть такая гневливость. У тебя в руках
создание Всевышнего. Ну, то есть нечто, что начертано им самим. И скрижали сделаны Всевышним, и написано Всевышним. И ты с досады их разбиваешь? Но это не просто досада, это не просто досада. Вот вы представьте себе, вот это вот дело его жизни, он вытащил народ, он идет по, так сказать, и обучает народ следовать повелениям Бога, так сказать, вот это все. И вот вдруг он видит, что все поменялось, понимаете, дело рухнуло как бы, понимаете? Ну, конечно, так сказать, я не знаю, трудно себе представить человека, который бы в этой ситуации сохранил бы ледяное хладнокровие, так сказать. Ну я не знаю, так сказать, это какой-то уже очень бесчувственный человек должен быть. Это, конечно, да. Это правильно. Мы должны его видеть. Мы должны его видеть человеком со всеми, так сказать, характеристиками человеческими. И в то же время наши комментаторы, некоторые комментаторы говорят о том, что на первых скрижалях было нечто, чего нет на вторых, или не было чего-то, что было на вторых. И он разбил их, чтобы они не прочли. Он посчитал, что это не для них. Для этих изменников вот это, что он принес, не совсем подходящее. Они не заслужили. И они потом сняли с себя все украшения, не заслужили, не потеряли. Нет, это просто размышление. Я понимаю, да, нет, да, я понимаю, да, но вот мне вот эта картина мира, которую я выстроил, она вот как раз... А потом еще одна вещь. Заповеди же были даны на горе Синай, и этот самое, еще до того. Поэтому... Некоторые, да. Некоторые. То есть на скрижалях было еще то, что не было в виде заповедей? Мы не знаем. Но мы видим разбитые скрижали, чтобы нельзя было собрать, он подножью горы, то есть, может быть, с высокой скалы, чтобы в крошки их разбить, чтобы чего-то они не прочли. В данном случае это было наказание. В данном случае это было наказание. Нет, это одна из гипотез. Одна из гипотез, но здесь вот если так, то это значит вот действительно очень хладнокровно, так сказать, шарахнул эти скрижали, так сказать, чтобы там все они в пыль разбились. А я вот это, понимаете, вот дело, которому он всю жизнь отдал, оно вот рушится на глазах. Как тут вот, какая реакция может быть этого человека, так сказать, великого человека? Вторая еще. Дело в том, что мы же с вами знаем, что на каждую строку, на каждое слово есть 70, условно говоря, 70 комментариев. Да. Один из них мне тоже нравится, он как образный, я имею в виду как фантастика. Такой мидраш существует о том, что когда он увидел золотого тельца, а точнее скрижали увидели золотого тельца, они сами буквы, которые были высечены, взлетели, они отделились от камня и взлетели вверх. Но он мог нести две каменные плиты только потому, что они держались на этих буквах, и они были легкими. И как только буквы отскочили, опять-таки, почему отскочили? Потому что буквы не захотели, чтобы их читали. Это очень условно, естественно, это такое сказочное немножечко трактование. Но скрижали стали весить столько, сколько положено весить каменным плитам. И он просто их не удержал. Они стали такими тяжелыми, что выпали и разбились, но они уже были неценными, потому что буквы из них исчезли. Вы понимаете, что за 3000 лет люди болели этим текстом, люди переживали о том, как же так, как я уже говорил, божественное изделие, божественное создание вдруг человек позволил себе разбить. И у меня был вопрос, если он слышал о том, что и понимал, что это книги там не совсем правильное ликование какого-то. Если, мало того, ему Всевышний говорит, иди, спустись, Яред,
спустись, это еще и духовно спустись. То есть иди к своим, они уже ниже плинтуса, как сейчас принято говорить, на дне, иди и ты теперь стань таким же, спустись, не нужно быть выше, иди к народу. Вот, и народ твой развратился, он уже знает, что народ развратился. Почему не оставил скрижали на горе, пойти на разведку, потом вернуться и принести их? Такой выход вполне мог бы быть, но вот как-то не случился. Ну, поскольку природа и знает сослагательного наклонения, мы должны объяснить, почему он их взял. Почему я говорю, досада с одной стороны, да, разочарование с одной стороны, потом буквы или еще что-нибудь, это разное. Но не было ли это демонстративным, не было ли это наказанием? То есть он спускается с какими-то скрижалями и на глазах у всего народа их разбивает, делая их недостойными той информации, которую он только что принес. И тогда все, когда видели, так сказать, разлетающиеся на кусочки скрижали, должны были каким-то образом испугаться, пожалеть. Сознать, конечно. Во-первых, он вернулся, они не ожидали. Он вернулся мертвый, знаете, как в киношках там бывает, что «Ой, да ты живой». Значит, во-первых, это поразительно, да еще и разбитые. То есть они понимают, что как дети, папа сердится, и он разбил. Ну, представьте себе папу в доме, я имею в виду обыкновенного отца, который вдруг берет, разбивает какую-то вазу или тарелку, или еще что-то. В этот момент дети пугаются. И вот разбивание как демонстрация досады и наказания. То есть напугать. Не знаю, мы можем только гадать на эту тему. Это так случилось, хотя, конечно, вопрос о первых скрижалях постоянно возникает, и он всегда завязан на мистике. Нет, их никто не может подтвердить. Потом Всевышний говорит, напиши то же, что было уже написано, то же самое, что было написано. Но книга умалчивает, что было на первых, а что на вторых-то мы знаем. А да, вот на вторых мы знаем, да. Да, это, ну, вот такая, как бы сказать, такой комментарий, что вот действительно, что он вот пошел, и там была не только досада, а вот еще и вот понимание. Это вполне может быть, так сказать, тоже. Вот, но вот здесь я говорю, для меня этот образ, понимаете, действительно выдающегося человека со всеми, ну, как бы сказать, плюсами. Ну, даже я не могу сказать, что это минус. Какой-то минус, извините меня. Если человек жизнь положил на то, чтобы народ вывести, какой же это минус, так сказать, если он видит, что происходит. А пошел он, и все-таки, если мы вспомним эти строчки, когда Бог говорит, что они отошли, ведь он же не понимал, так сказать, слово отошли, ну, как бы сказать, в сторону ушли, так сказать. Насколько, да, ведь всегда можно представить себе, что там вот то, что вы сказали, этот сброд, там 5 человек, так сказать, там чего-то затеял. Ну, сейчас приду, успокою. И вот тут он приходит, часть сидит в шатрах, как я вот говорю, которые не хотели поддержать, те же левиты отошли в сторону, а 3000 человек там пляски устроили, допустим, да. Вот тут-то, конечно, так сказать, я могу представить реакцию вот такого вождя, который вдруг видит, что происходит. Это вот. Я говорю, вот эта глава для меня вот всегда такой, с одной стороны, великая человечность вот Моисея, да, вот человек, да, с большой буквы, а с другой стороны, вот то, что Бог прощает, и вот этот разговор с Богом, опять же, вот тоже подчеркивает вот его человеческое. Вот, и тот факт, что несмотря на все запреты, там все-таки вот мечи были вынуты, и 3000 человек были убиты, это, в общем-то, так сказать, как раз тоже некое назидание.
И все равно, смотрите, и начало, и конец главы, опять же, мы в новом миропорядке. Вот это вот тоже вот, великое дело, понимаете, вот, что новый миропорядок приходит. Да, вы отступились, но все равно, так сказать, вот вернулись, и вот новый миропорядок, так сказать. Это самое важное. Это самое важное. Вот, начиная с той первой ошибки, мы учились еще очень много лет. Сейчас, слава Богу, Барух Ашем, что мы с вами являемся убежденными монотеистами, и уже никто из нас не отступает. Вот, ну, помню. Да. Для этого и написано, чтобы мы не забывали. Конечно. Чтобы мы не забывали о том, что происходит, когда человек отступает от Всевышнего. Он обязательно будет наказан, человек или народ весь обязательно будет наказан, потому что больше опереться не на что. Вот наш Цур Исраэль. Это наша напомнь. И ваш вот этот комментарий тоже очень важен, что даже мы уже вот смотрите, прошло 30 лет, мы стали забывать там вот эти праздники и так далее, но 10 лет назад еще я помнил, например. Да. А вот потом уже начало все дальше и дальше стираться, и уже сейчас как бы 7 ноября не всплывает в голове, что это был день там, где, ну, может быть, по какой-то случайности и всплывет, но это будет действительно случайность, так сказать. Вот это очень важно. А здесь-то народ только что, так сказать, вышедший. Вот они все и беды, как говорится, да. Хорошо. Ну, тогда Ребят, огромное спасибо. Да, Вам спасибо за вопросы, которые возникают благодаря вашей любознательности и желанию. Мы с вами делаем самое важное для нас, самое важное дело. Мы оживляем текст. Он живой, он по-настоящему живой. Он для меня всегда живой, так сказать. Конечно. И когда мы размышляем, мы делаем его вот на сегодняшний день релевантным и важным для нас. Да. Но для меня это вот я всегда, когда читаю, так сказать, это всегда это не, как сказать, не покрытые пылью страницы. Это вот совсем другое. Вот. Хорошо. Ну ладно. Спасибо большое. Тогда до следующей встречи. До встречи.